Народ, всем привет! С вами снова команда Аверсагра. Меня зовут Евгений. Вы... Много нас просили, покажите в работе сеялку, когда будет сеялка, когда будет сеялка. Вот небольшой анонс того, что вы сможете скоро увидеть. Мы запустили несколько проектов сеялок. Про каждый из них будем постепенно вам что-то выкладывать, рассказывать, показывать. Сейчас у нас готовится к сборке. Первая. Это будет дисковая селка по no Мы обязательно, когда она будет целая в сборе, снимем обзор на нее. Потом запустим в поле, будем показывать вам, как она работает в поле. Расскажем более подробно о всех его, ее нюансах. Но сейчас я вам чуть-чуть покажу про эту селку. Какие сочники, что мы туда поставим. Смотрите, пишите в комментариях обязательно. Какую селку от нашей компании вы бы хотели бы видеть в работе. Какую селку хотели бы вы видеть у себя в хозяйстве. В общем, поехали. Итак, вот изготовились сошники на селку которая скоро будет собираться. Они ждут своего часа, когда их можно будет монтировать на раму. Это дисковый сошник. Я вам даже подсвечу. Почитайте, что написано на диске. На диске надпись Grid Plains". Сделали сочник с прикаткой нашей Chicken Tracker. Это позволит э, выходить в поле раньше по более влажному грунту. Позволит также не переуплотнять почву. Сделали регулировку естественно, прикладки. Сама прикладка может, допустим, если на неровностях и чуть-чуть траектория меняется, будет следовать четко за сошником, потому что это такой небольшой поворотный механизм, который позволит четко копировать траекторию самого сошника. Также селка будет оборудована э, холтерами. Выполнили вот такой вот кронштейн, достаточно мощный для култера. Есть регулировка. Поставили пружину обязательно, чтобы четко копировать рельеф почвы. Зацените надпись на култере. Видно вам, не видно? Grid Plains. Култера поставили Grid Plains. Селка еще будет оснащена нашими разгортачами ряда которые мы сами сделали ну и собственно вот готовится один из баков для этой сеялки помимо э, сеялки с этим типом сошняка мы еще несколько проектов для вас готовим подписывайтесь обязательно на наш канал э, пишите в комментариях чтобы вы хотели еще увидеть в производстве э, ну, естественно, работу в поле. Мы обязательно все отснимем. Будет еще, повторяюсь, несколько проектов с другими типами, типами сошника. Поэтому обязательно, обязательно подпишитесь на нас, поставьте колокольчик, чтобы не пропустить, когда мы выложим видео, там, где вот готовый агрегат. И потом, после того, как агрегат будет готовый, буквально пару дней мы запускаем ее и снимаем для вас Полный обзор, максимально подробный, максимально информативный, чтобы вы видели наш агрегат со всех ракурсов, получили полную картину, как он работает, естественно, с какими-то более подробными ТТХ. Так что всем удачи, всем пока, больших вам урожаев, до новых встреч.